Доброе утро, дорогие друзья! Меня зовут Сталик Ханкишиев. Вот тыква прямо пышет здоровьем. К сожалению, не все знают, как ее готовить. Когда я был еще небольшим мальчиком, я очень любил, чтобы мама нарезала тыкву крупными кусками, смазала ее маслом, сверху немного медом, да в духовку. Недавно я познакомился с чеченской кухней, и там готовят восхитительные пироги из очень простого теста на кефире и соде, именно с тыквой. Это невероятно вкусно. С тыквой можно приготовить манты. Даже без мяса они бывают очень вкусными. Если вы пропустили этот восхитительный сюжет, вам одна дорога в мои социальные сети. Но сегодня я хочу показать вам, что с тыквой можно приготовить даже рис. В этом блюде будет всего 3 ингредиента: рис, тыква и топленое масло. В таких блюдах, где всего 2-3 ингредиента, очень важно выбрать самые вкусные ингредиенты. Масло у нас золотистое, восхитительное, ароматное. Тыква превосходная. Если вы хотите получить рассыпчатый рис, то любой рис необходимо замачивать и промывать. Забегая вперед, я должен сказать, что рис и тыква представляют собой восхитительное сочетание. Никто не может поверить, что это только рис и только тыква. Ну да, конечно, топленое масло тоже. Но я точно знаю, что порадует очень многих. Это блюдо готовится очень просто. Самое сложное здесь почистить и нарезать тыкву кубиками 2 на 2, 3 на 3. Вот это, пожалуй, что даже слишком большой. Необходимо, чтобы кубики, в конце концов, умещались в ложку. Прежде чем отваривать рис, воду необходимо посолить. Причем посолить крепко. На каждый литр воды идет по 1 столовой ложке соли. Очень важное условие. Вода должна кипеть бурно, если вы хотите отварить рассыпчатый рис. Пересыпайте, и можно даже на первую минуточку накрыть крышкой, чтобы как можно скорее рис закипел вновь. Время приготовления каждого сорта риса, более того, даже каждой партии риса, может отличаться. Поэтому самое правильное – следить за рисом и проверять, насколько он приготовился. Нам надо, чтобы рис приготовился процентов на 70, то есть чтобы он не впитал в себя всю влагу, которую мог бы гипотетически впитать. Потому что вместе с рисом на втором этапе будет готовиться тыква. Плод довольно влажный. Влага из тыквы будет выходить, и ее будет впитывать рис. Самый лучший подарок – тот, который приносит радость и удовольствие. Особенно если речь идет о мужских удовольствиях. Самый лучший подарок – тот, который приносит пользу. Например, кому не хотелось бы наконец-то разобраться в приготовлении мяса? Самый лучший подарок – это то, что принесет хорошее настроение в погожий, солнечный день. Самый лучший подарок – тот, что способен научить чему-то полезному и вкусному, ведь казан на кухне, как рояль в оркестре. Самый лучший подарок – это расширение кругозора. А вы думали, что плов – это блюдо с единственно верным рецептом? А не пора ли покорить все вершины великого блюда? Самый лучший подарок – тот, что может сделать человека счастливым. Ничто не укрепляет семью так, как вкусное и доброе застолье. Отличный подарок – это книга с новыми рецептами из хорошо знакомых продуктов, к тому же приглашающая в очень вкусное путешествие в мир Востока. Самый лучший подарок, когда все самые любимые и популярные рецепты собраны в одном месте, где текст превращается в видео, а картинки оживают. Полюбуйтесь, какой красавчик. Самый лучший,
Самый ценный подарок – это дружба между братскими народами. Теперь вы совершенно точно можете сказать, что с татарами вы уже давно пуд соли съели. Моя самая новая и самая любимая книга рассказывает о земле и раскрывает всю душу татар. Эти книги теперь можно купить любым удобным для вас способом. С автографом в моем личном интернет-магазине, либо с быстрой доставкой через Озон, либо с большими скидками и кэшбэком в мегамаркете. Ссылки в описании к ролику, а также в верхнем комментарии. А тем временем дно казана, либо еще лучше керамического горшка, смажьте топленым маслом. Да не жалейте вы это масло, в конце концов мы готовим такую вкуснятину. Поверх масла тыква, так чтобы она покрыла практически все дно. В данном случае тыква – это еда, а еду у людей принято солить. Но хоть чуть-чуть, хоть немножко, не беспокойтесь, у нее есть еще сладость, и рис очень сладкий, так что все получится хорошо. Прошло 4,5 минуты. Я пробую рис, и да, это ровно то, что мне надо. Я должен вас предупредить, что рис, даже басмати, даже очень хороший басмати, может готовиться от 4 до 12 минут. Да, вот такой разброс. Поэтому доставайте, проверяйте. Он должен приготовиться процентов на 70. Этот рис, я знаю, он варится 10 минут. А сейчас прошло уже почти что 7. Пора доставать. Лишняя влага с риса должна стечь, поэтому я кладу его на сито, на дуршлаг. Первый слой тыквы пересыпаем рисом. Ни в коем случае не надо утрамбовывать рис. Рис должен лежать свободно. Струйки пара должны проходить сквозь рис и делать его восхитительным. Вот теперь еще масло и еще один слой тыквы. Тыкву укрываем рисом, и поверх риса опять топленое масло. Секрет этого блюда прост. Очень вкусная тыква, очень вкусный рис и очень много вкусного топленого масла. Горшочек, казанчик, что у вас там будет? Накрываем, и вы догадываетесь, что дальше? Дальше все очень просто. Это блюдо готовится за 10 минут. 5 минут на тыкву, 5 минут на рис и 1 час в духовке. Для того, чтобы все вместе превратилось в замечательный плов с тыквой. Да, вы не ослышались. Это на самом деле самый настоящий плов. Температура духовки 140, максимум 150 градусов. Ближе к концу можно даже убавить до 130. И все у вас получится. Вот и готов рис с тыквой. Вообще, на самом деле, плов. Конечно же, плов с тыквой. Потому что иначе это чудо называть нельзя. Простите, это будет несправедливо по отношению к великолепному вкусовому сочетанию, которое образует рис, тыква и топленое масло. Некоторые могут подумать, будто бы это отличный гарнир к какому-либо блюду. Хоть к рыбному, хоть к мясному, хоть к курице. И это так и есть. Это правда. Но на самом деле, то, что мы с вами приготовили, вполне себе самостоятельный обед. Раньше не каждый день ели мясо, не каждый день резали петушка. Ели, что Бог послал. А нынешней осенью Бог послал нам топленое масло. Тыквы хорошие уродились. И рис. Самое главное, что рис есть и не кончается. Приятного вам аппетита!